С добрым утром. Крыши покрыты льдом, кстати. Может, немножко снега, не знаю. Но это в основном лед везде. Ой, мы долго уговаривали Анжелику не ехать на работу. Она уже собралась. Вчера говорила, я не поеду никуда больше в такую погоду. Сегодня, ну мне же надо, я же ответственная. Короче, Дэнни повез ее. На пару часов позже он говорит, успокойся, говорит, какой дурак, вообще ваш магазин будет идти скупляться. И сегодня у нас минусовая температура, и будет это так у нас всю неделю. Вчера Дэнни у своего друга, который продает дрова, нашел некоторые дрова, которые можно распалить, потому что наши закончились. Так как он повез Анжелику на работу, он заодно взял с собой пилу и надеется найти дрова. Потому что, говорю, вся неделя у нас будет холодная. Вот это у нас остатки с прошлой ночи. У меня девчонки такие умные. Я их не могла. Слышу, дверь открывается задняя. Нету девчонок. Нашла их в игральном домике. Говорю, вы что, холодно? Они хитр притащили, включили хитр. И сидят там, играют с игрушками. Потом я вспомнила, что у нас урок. Сейчас у нас Скарлетт на уроке. Sassy, what are you doing, baby? Are you watching Daddy? Папа у нас дрова колет. Ему интересно. Oh, yeah? Okay. Гимнастический зал зимний. Трини на очередь, у нее урок с учениками и с учительницей. Папа нам навез дрова, говорит, что одну такую большую ветку он нашел, от дерева свалилась. И говорит, достаточно много дров, если что, говорит, я знаю, где еще искать. Хорошие дрова, видите, сухонькие. Они немного льдом были покрыты. Ну, мы их около камина поставили, и они оттаяли. Так что классно. Вот. Идет огонек. Нет, тут еще лежит. Тут он уже нарубал. Тут и вот в тележке там. Так что есть пока что полить. Дэнни уже поехал за Анжеликой забирать с работы. Итак, сегодня вторник. Вопрос-ответ вторник. Я думала, буду говорить на одну тему, но тут поступил комментарий в течение ночи, пока я спала. Поступил комментарий, на который я хочу высказать свое мнение на этот счет. Да? Комментарий пришел от аккаунта Jazz. Не обращайте внимания на маячки, они у меня перекосились. Я не знаю, что я с ними сделала. Заснула с ними или... Короче. Ой, ладно. Она пишет. Привет, Марина. У меня муж итальянец и очень страдает жадностью. Совсем меня загрыз. Борьба за каждый евро. У нас одна дочь только. Я ему говорю, смотри, у того американца 6 детей. На всех хватает и живет в позитиве. Муж говорит, спроси у них, где он работает. Так где, если не секрет, конечно. Я уже делала видео насчет, где работает мой муж. Мой муж работает инспектором гидросистем. Очень трудно объяснить. Здесь много мастерских в Оклахоме, где он ездил и проверял вот эти системы, которые строятся. Эти системы связаны с водным давлением, паровым давлением, и все должно сделано, построено по коду, чтобы не было никаких аварий перед тем, как эти котлы пойдут к клиенту. Да? И мой муж, его работа была ездить по этим мастерским и проверять, и подписывать, когда эти постройки, эти котлы были по всем параметрам, подходили для использования. Так что это ответственная работа, это он типа как контролер по качеству, типа того. Но это было до. После
После того, как началась пандемия, мой муж добровольно ушел с работы, чтобы хранить нашу семью в безопасности. Ну, как по мне, он немного психанул, ну что ж поделаешь. И после этого на данный момент пандемия очень сильно ударила именно по этой сфере деятельности. И сейчас у многих, у таких мастерских проблемы. Многих людей увольняют. И, в общем, Дэнни официально уволили, ну, сократили, не то что уволили, а именно сократили в октябре месяце. С марта месяца мы жили на те деньги, которые сохранили, потом на те деньги, которые государство дало всем гражданам, которые подходили по параметрам. И также на пособие по безработице. Так что этот год мой муж достаточно мало получил. На данный момент он опять начал работать примерно в той же самой деятельности, но у него только одна мастерская, и получает он, я не знаю, по сравнению с тем, что он получал, надо подсчитать, ну, я думаю, где-то 15% может от его зарплаты. Так что совсем мало, совсем мало. Да, Джаша. Насчет жадности, да. В общем, все мы разные люди. И в каждой семье, наверное, есть человек, который более способен потратить, и есть человек, который как бы давит на тормоза. Я, наверное, скорее всего второй человек, хотя иногда тоже люблю потратить, но мне мужа часто всего приходится приостанавливать. Насколько я понимаю, в вашей семье ваш муж, наверное, заведует всеми финансами. И поэтому он видит все растраты. Единственное, я хочу сказать, что когда я жила сама, я себе сделала бюджет, я сказала, вот каждую неделю я буду себе это откладывать, и я себе так жила, да. Это было очень легко контролировать, потому что я единственный человек в этой маленькой семье. Я, да, мои деньги, я сама всем этим заведую и решаю, на что я буду тратить. И с таким успехом я сохранила за 2 года где-то 10 тысяч долларов. Да, и потом я встретила Дэнни, да. Дэнни получал намного больше, чем я в то время. Но у Дэнни не было 10 тысяч долларов за его спиной. В общем, только потому, что ты получаешь, это еще не означает, что у тебя есть сбережения. Дэнни у нас у него хорошие способности зарабатывать, но у него еще лучше способности тратить деньги. Поэтому мне очень часто приходится нажимать на тормоза и подсчитывать копейки, как вашему мужу, знаете. Жадность в отношениях, конечно, очень такой влияющий фактор, и убивает романтику, убивает отношения некоторые. Во всем надо, как бы, золотая середина, знаете, просто идти транжирить, потому что у нас это есть, тоже не дело, да. Ну и, конечно, считать каждую копейку, как бы, знаете, вы не знаете, когда, сколько вам осталось в этой жизни, да, и будете вот так сидеть на куче этой денежной и на себя ничего не тратить, это тоже как бы, ну, не совсем то, что надо. Но я также знаю, что люди, которые, с одной стороны, кажутся жадные люди, да, эти люди, когда придет нужда, могут спокойно выделить такой хороший кусок денежный кому-то в помощь, да, или как бы экономят, а потом
время пришло, они бум, и выплатили весь дом за наличку. И машины у них куплены за наличку, а не в кредит. Тут еще надо посмотреть, жадный или экономный. Ну, сейчас уже поздно что-либо говорить, как бы надо было присматриваться во время вашего времени, когда вы встречались, да, какой он на этот счет, финансовый счет, да, как в мое время, когда я приехала сюда со своим американским женихом, и он тоже как бы не был таким, щедростью не страдал, скажем так. Я уже рассказывала на эту тему, что если нам надо была соль, он не только что просто не покупал, он ходил и воровал их в кафе, соль в кафе, да. В общем, такие мелочевые, недорогие вещи. И он говорит, ну а зачем типа платить, если можно взять бесплатно, не спрашивайте. Вот. Ну, он был в то время как бы студент, да, можно типа оправдать, у него денег мало было, ну как бы самого заработка. Да, возможно, но это вообще уже, по-моему, было что-то. Но, с другой стороны, он меня привез, все-таки деньги потратил. Ну, это уже был вот этот подсчет, это я знала, что я не смогу так жить. Ну, по крайней мере, долго это точно. И вот я и не живу с ним. Потом, перед тем, как встретиться с Дэнни, у меня получилось так, что я переписывалась с Дэнни, но он некоторое время как бы не писал мне, потому что он как раз был в поисках новой работы, его послали в другой штат. И, в общем, у нас получилось, что некоторое время, скажем, недели полторы, я от него ничего не слышала, и я решила, что, похоже, он не заинтересован во мне. И в то же время мне писал мужчина, он был друг мужа моей подруги. И, в общем, параллельно я переписывалась с ним. И мы решили встретиться. И, в общем, получилось так, что этот мужчина прилетает с Калифорнии в Колорадо встретить меня. И вечер до того, как он должен прилететь, появился Дэнни и пишет: я очень извиняюсь, что я не смог написать. Ну и также имейте в виду, что в то время у нас не было селфонов, как у всех, да, что, ой, я дрова поправляла, ох, у меня рука, извиняюсь. Он, как бы, мы не могли просто высылать себе друг другу смс-ки, у него даже селфона не было, у него был пейджер. Интернет это не всегда был как на телефоне, да, взял телефон и вот вам интернет. Нет, такого тоже не было. Поэтому, если он выехал в другой штат, он выехал в другой штат. В общем-то, он делал свою работу. И, в общем, он объявился и объяснил ситуацию: извини, что я не смог писать тебе некоторое время, и та-та-та-та-та-та-та-та. И вот когда он мне написал, я, блин, знаете, вот понимаешь, что интерес к другому мужчине у меня полностью пропал. Тут же, потому что я хотела именно общаться с Дэнни. Я знала, что я хотела с ним общаться, но когда так, ну, видно, он не так заинтересован, ну, убедила себя, что надо встретиться с этим мужчиной. И я ему это написала, говорю, блин, говорю, так и так, ко мне приезжает мужчина. Я говорю, ну я была заинтересована в тебе, и теперь после того, как ты написал, я даже его видеть не хочу, но мне неудобно, и та-та-та-та. Он говорит, типа, мне Дэнни написал: Марина, не обращай внимания, это самое, не волнуйся, это не то, что мы когда-либо друг друга видели, встречались, у тебя есть право выбора, сходи на свидание, и потом сама решишь, захочешь ты встретить меня после этого или нет. Ну, в общем, я встретилась с этим мужчиной, мы провели время. Он, как бы, знаете, как бы привлекательный мужчина, говорит, так вот, как бы посмотришь на него, вот привлекательный мужчина, если бы я его видела там в фильме, да, в кино, это вот привлекательный мужчина. Но не было химии вообще. Как бы пообщаться было хорошо, но реально я знала, что не мой человек. Хоть и
невозможно было, ну, я... Иди. Невозможно было сказать, по какой причине. А к чему я веду? Также вот с этим мужчиной, когда я разговаривала, он разведенный был, и с его разговоров я начала понимать, что вот с этим мужчиной, например, мне можно даже не мечтать сидеть дома и воспитывать детей. После того, как я работала няней и видела, сколько мама детей пропускает, все вот эти первые либо шаги, либо еще что-то, я лично хотела видеть все такие вещи в моих детях. И поэтому я мечтала быть мамой на дому, да, а не работать. Не отдавать своих детей няням или в садике, или что-то такое. У каждому свое. Я никого не осуждаю, чисто для себя говорю. И вот с этим мужчиной я так послушала, я поняла, что он ожидает от жены, чтобы она вкладывала в семейный бюджет. И я не против, знаете, что да, нужно вкладывать в семейный бюджет или все такое. Но я считаю, что мужчина должен быть способен, по крайней мере, оплатить все главные счета. Потому что женщина, она в любой момент может стать мамой или пойти в декрет, да? И давление, вот финансовое давление со стороны, что типа, я ж без тебя не потяну финансы, мне лично это не подходило. Я не просила там каких-то плюшек, каких-то чудес с небес или еще что-нибудь, но, по крайней мере, чтобы главные счета были оплачены, чтобы у нас дом был оплачен, электричество, газ, вода, да, чтобы это не отключали, потому что я в декрете. Я считаю, что это мужчина должен тянуть сам, а не быть зависимым. Ну и, конечно, еда на стол. Я не прошу себе Гуччи, я не прошу отпуск каждую неделю, ой, то есть каждый месяц или хотя... Я даже не просила отпуск раз в году, вы знаете. Я знала, что если ты будешь сидеть дома, и ты будешь как мама в декрете, то некоторым вещам надо сказать «нет». И после того, конечно, как мы еще решили, что дети будут ходить в частную школу, то это «нет» растянулось еще на дольше. Так что я считаю, у каждой женщины тоже есть ответственность для того, чтобы пытаться жить по бюджету вашей семьи, а не жить на широкую ногу, когда вы этого позволить не можете. Ну, конечно, если он может себе позволить, но не дает, то я даже не знаю, что посоветовать. Тогда находите пути, чтобы зарабатывать какую-то копейку сами, чтобы вам не приходилось приходить к мужу и просить себе на трусы. Это я так просто говорю уже грубо. Как я хочу сказать, что дело даже не в заработке, а дело именно в отношении к этому. К чему я вела? После этого мужчины, я так поняла, какое отношение у него, как к семейному бюджету и все такое. И потом тут, после этого я сказала: Дэнни, я хочу тебя увидеть по-любому. Я хочу, чтобы мы все-таки встретились. И, в общем, тот же месяц, в конце этого месяца, я встретилась с этим мужчиной в начале октября, а встретилась с Дэнни в конце. Мы начали планировать. И как бы тоже он хотел там посмотреть и то, и сё. И он знал, что я поведу его на американские горки, потому что мы хотели это сделать вместе. И я открываю почту, там письмо от него, и он прислал мне $100. Как бы, знаете, по сравнению заработок, который был у мужчины, которого я встретила первым, и заработок, который был у Дэнни, это две большие разницы. Но Дэнни, он знал, что я хочу с ним пойти в этот парк, и заранее мне надо будет купить билеты. И он заранее прислал мне деньги, чтобы я не тратила свои деньги, и купила эти билеты. Так что, когда я открыла это письмо,
мой босс, он меня тогда повез на почту, у меня был специальный почтовый ящик. Я открываю, я такая, вау, это как бы небольшие деньги, но я, ну, сравнительно. Но я говорю, у меня еще ни один так мужчина просто вот так не взял и выслал. Но если по делу, да, там, когда я в Украине была, мне надо было делать дела по иммиграции, да, мне высылали, может, и больше денег. Но вот именно просто так, чтобы провести хорошо время вместе, так просто не было. И я открываю, так, о, вау, $100. И мой босс говорит, да, Марина, мне кажется, что это мужчина для тебя. Ну, как-то так. Но, говорю, во всем есть свои минусы также. У Дэни может быть и щедрая душа, но Дэни не знает счету деньгам. Разобрались? Разобрались. Вот. Когда мы все-таки уже взяли, то есть вместе сошлись, уже у нас семья, и я поняла, что без меня здесь будет труба дела. И мне пришлось взять счета в свои руки. Так что в нашей семье Дэни делает деньги, а я их считаю, я оплачиваю счета этими деньгами. Я знаю, что когда надо заплатить, сколько это будет стоить. Дэни, в общем, этого даже как бы не касается. Он не знает, если что-то надо купить, он приходит и спрашивает, есть ли у нас деньги на это. Так что я надеюсь, что ваша семья все-таки переживет, может вы друг друга поймете, поставите друг друга на место друг друга. Каждый должен, ну, я надеюсь, что ваш муж все-таки будет более открытый, чтобы делать приятное вам тоже, ну и вам надо также понять его и посмотреть сторону бюджета вашего семейного. И еще, Италия, ну я смотрю некоторых блогеров в Италии, и я так понимаю, что это также как бы, ну, как бы черта в итальянцах, что ваши, например, бытовые услуги достаточно дорогие в вашей стране. Ну, мне как бы трудно судить. Ну, в общем, удачи вам. Я не хочу сказать, что итальянцы все жадные, потому что я их даже не встречала в жизни, да, и мне трудно судить. Поэтому я желаю вам удачи, понимания и надеюсь, что вы придете к общему деноминателю в вашей семье. Спасибо большое за вопрос. Итак, пришло время для комментария дня. Сегодня комментарий дня я даю Оксане Вагиала. Она пишет: я сегодня утром обнаружила свою машину в точно таком же состоянии, что и ваша в первых кадрах. Тоже ночью был ледяной дождь. А мне детей в школу везти. Школы-то у нас такую погоду не отменяют. Не отменяют. У нас отменяют, у вас нет. Как будто дети добираться никого... Как будут дети добираться, никого не волнует. Ну, поехала, чего уж, дорога каток. Вождение как балет на льду. Ну, нормально, все, доехали. Зато хоть зиму почувствовали. У нас на Кубани такое раз в 5 лет бывает. Ой, так зиму почувствует, и зимы не захочется, вы знаете. Я рада, что вы доехали, все у вас хорошо. Ну, а я буду закрывать влог. Огромное спасибо за просмотр.